Итак, очистим от пыли сжатым воздухом. Первым делом очищаем резьбу от грязи при помощи металлической щетки. И проливаем ВД-40. И также нижнее резьбовое соединение. Вот так выглядит наша левая тяга стабилизатора. Далее нам понадобится головка на 18. И откручиваем верхнюю гайку левой стойки стабилизатора. Далее удерживаем тягу стабилизатора с обратной стороны и откручиваем гайку. Вот наша гаечка. И откручиваем нижнюю гайку тяги стабилизатора. Есть такая же ситуация. Гайка прокручивается вместе с резьбой. Прольем еще раз ВДшкой. Далее удерживаем с обратной стороны при помощи крокодилов. И откручиваем гайку. Наша гайка. И снимаем нашу стойку стабилизатора. Вот такие звуки издавала наша старая тяга стабилизатора. И слишком мягко уже работает. Верхняя поживее, она тугая. Люфтов у нее тоже как таковых нет. Вышла из строя нижняя часть. А вот и причина выхода из строя. Порвался пыльник, попала вода и тяга застучала. Вот так выглядит наша новая тяга стабилизатора по Лемфердеру. Вот номерочек по Лемфердеру. Это стойка стабилизатора левая. Тяжело проворачивается. В комплект входит шайба, устанавливается на верхнюю часть тяги стабилизатора, и две новые гайки. Очистим посадочные места от грязи. И приступим к установке. На верхнюю часть мы устанавливаем шайбу. Заводим нашу тягу на место. И закручиваем гайки. Верхняя гайка. Далее нам понадобится сточенный ключ на 18. Такого он вида. Сточить его пришлось по толщине. И удерживаем с обратной стороны.
Так, верхнюю закрутили. И переходим на нижнюю крепежную часть стойки стабилизатора. Наживляем гайку. Далее нам опять понадобится тонкий рожковый ключ. И прикручиваем. И поджимаем. И зажимаем динамометрическим ключом. Усилие 100 ньютон на метр. Стойку стабилизатора мы обжали. Можно выровнять колеса для удобства. И устанавливаем колесо на место. И зажимаем колеса. Готово. На этом все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. До встречи на канале.